Здравствуйте, меня зовут Сергей Фомин. Я основатель компании Space Bar. Хотел бы дать несколько образцов, просто подержать в руках, чтобы вы понимали, каким продуктом мы Спасибо. занимаемся. Можно, пожалуйста, ответьте мне на вопрос: в чем уникальность вашего батончика за, например, 15 секунд? Начали. Я могу повторить то же самое, что я сказал сейчас: 10 секунд. Мы помогаем решать проблемы здоровья детей и добиваться им их результатов. Все запомнили? Поднимаем выше, где миссия написана. Выше, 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 выше. Оп. Где это? Этого здесь нет. Почему? Возвращаемся а, к мы... коробке в магазине. Я обещал кровавую бойню. Где это? Идея хорошая, не донесена. Смотрите, каждый пиксель... Вашего батончика это золотой выстрел. Это ваша золотая пуля, которая позволяет вам рассказать о том, чем вы отличаетесь. То, что я вижу в очках, вот так вот, только одно: space. Больше я не вижу ничего. Это все, что вы говорите, миру, space. Дальше я читаю: глютен-фри, веган, без консервантов, без барников, без цукру, и какие-то штучки и так далее. Неплохо. Но при этом тут же вы пишете: финики, бананы, рахи, сабрикос, родзинки, спорт 450 грамм. Додай ссылы, я должен догадываться. У вас нет времени, чтобы я догадывался. Фактически, вы должны описать мне функцию: корыстный батончик для детей. Окей. Второй вопрос. что он делает? Дает витамины для мозга. Там позволяет думать, бегать там, и так далее. Круто. То есть меня как папу четырех детей это мотивирует. Сколько времени длится приролл в Ютубе? Полторы минуты. Полторы минуты длится казнь. А прирол длится 4-6 секунд. Вы должны уметь в современном мире рассказать свою историю за 4-6 секунд до того, как человек нажмет кнопочку Skip. Сказать, дорогие родители, вот это натуральный батончик для детей. Стимулирует мозг, позволяет... Уже все, я вышел. Уже это слово, дорогие родители, нет времени. Остается space. Натуральный батончик для детей. Активирует мозг. Каждый день давайте в школу. Все. У вас в чем прелесть? Очень понятная аудитория. Родители. Родители. Родители вы можете выискивать как угодно. Через детские YouTube-каналы. Потому что люди смотрят мультики. Да? То есть через поиск лего для определенного возраста. Потому что если люди ищут лего дупла, это ваш клиент. У них есть деньги, потому что лего не стоит 2 копейки. А лего дупла это для детей там, до 7 лет. Mm -hmm. И им всем понадобятся эти батончики. Вы сделали очень хорошее нащупывание ниши. Ну, то есть продукт хороший. Но если завтра выйдет «Нестле» и скажет, корыстный батончик для детей, ты-ты-ты, и он будет лежать в каждом магазине, не-не-не. То будут проблемы <laughs> немножко у нас. Поэтому вам надо успеть. Потому что детская еда – это круто. Все эти штуки должны бить в одну точку. Желание сказать слишком много приводит к тому, что у вас здесь визуальная каша. У вас space – корыстный батончик для детей. Мне это понятно. Эти штучки мне уже ответили на вопрос, что там внутри. Аргументы второго уровня. Там, без консервантов, без этого, без этого. Аргументы третьего уровня. И дальше вы все время, работая с потребителем, должны через MVP уточнять, а что для вас важнее, это или это, это или это. Да, то есть, mm -hmm. скажем, и этого добиваться. И добиваться маржинальности. Mm -hmm. Потому что я верю mm -hmm. в этот продукт. Вопрос даже не в дизайне-дизайне. И не факт, что он должен выглядеть как детский. Он может выглядеть космически. У вас звездочки там на сайте есть? Да, там, а да, там даже ракета нет. взлетает. А тут не взлетает. Почему? Нет, здесь тоже вы, здесь вот смотрите... тоже взлетает, вы ее не увидели. Ну извините, старый ну, да -да. человек в очках. И... Простите старика. Ну вот она здесь представлена как на шоу-боксе, как вот бар там, как ракета летит. А это ракета? Да-да, <laughs> это как ракета Space, э, ракета в космос. Я думал, это лопата, которая пробила землю, <laughs> потому что там покойник прокапывался снизу через песок. И вот я так это трактовал. Спасибо большое. У вас классная штука, подкрутить чуть-чуть и полетит. Спасибо. Ну... Я все впитывал как губка, для меня было все очень полезно. Самое приятное то, что он поверил в продукт. Он сказал, что ему нравится идея, но ее нужно немножко доработать. Немножко доработать, и этот продукт взлетит, как наша ракета. Уже с завтрашнего дня начну прорабатывать фокус-группы. Фокус -группы. в фокус, фокус группы входят мои друзья, с которыми мы, которым я задаю вопросы, которые отвечают, что для них актуально. Также есть друзья, у которых уже есть дети. Но ну, это мама, и непосредственно моя целевая аудитория. И К ним я прислушиваюсь в первую очередь. Мы. В целом, я думаю, разработаем более ну, скажем так общую идентику нашей продукции, чтобы это смотрелось все не только на шоу-боксе, чтобы все соответствовало сайту шоу-боксу и самого продукта.